Всем добрый день. Я в кухне. Хочу приготовить холодец. И в духовке запекла капусту. Свежую капусту запекла. У нас так делают ленивую капусту. Очень популярная и очень вкусная. И на праздничный стол поставить и так далее. Так что капуста остывает. И холодец сейчас разберу. Вот у меня 2 окорочка, морковка. Буду разбирать мяско. Сколько получится, не знаю. Бульон остывает. Я процедить его должна. Хорошо процеживаю, чтоб сверху жир не плавал. Кусочек шкурки засохла. Варила, я знаю, часа 1,5-2. Не засекала, вижу, разварилось мясо и все. Так, вот, 3 тарелочки получилось мяса, 2 зубчика чеснока. Измельчаю. Я всегда так делаю. Процедила уже холодец, вернее бульон процедила. Я процеживаю не через ситечко, ситечко само собой, а на его я накладываю тряпочку хлопчатобумажную. Перед этим я ее мочу, чтобы еще лучше она процеживала. И все процеживает эта тряпочка. Так. Для морковки вот у меня такая выемка. Раз. У меня и побольше есть формочка, но морковка не толстая. Такая себе. Холодец, конечно, этот с желатином. Но желатин это ничего страшного. Некоторые пишут, только без желатина делала. Только, не дай бог, желатин. Желатин это коллаген натуральный. Вываривают из костей, соединительных тканей, шкуры свиной. Вываривают это все и желатин получают. Так что все натуральное. Залила я, вернее развела в бульоне желатин по инструкции, залила холодец и все. Холодно у нас, на балкон вынесла, застынет раз-два. А холодно -7, а мы уже отвыкли от морозов. И нам кажется уже просто такой холод. У нас просто влажность высокая воздуха. И поэтому так оно какое-то пронизывающий холод.
Капусту то запекла по инструкции, листики верхние обгорели, поснимаю в посуду и залью маринадом. У меня маринад специально оставляла. От огурчиков, помидоров, еще от чего. Несколько баночек есть, вот и будет. А вообще по классике жанра рассолом залить от соленых огурчиков. Ну, где же его возьмешь? У меня рассол этот есть, ну, я знаю, меньше стакана есть рассол, но надо много. Когда-то, как я делала, солила огурцы, все то было, а сейчас так оно все равно вкусно. Потому что маринад-то вкусный от помидоров и огурцов, так что будет все хорошо. Вечером залью это все, утром уже готово. Капустка. Чесночком посыпать, потом горчица в зернах, подушить ее. Какое зерно раздавится, какое целенькое, ничего. И растительным маслом полить, желательно с запахом. Ну, вот такие дела мои. Спасибо, что посмотрели, готовьте, ешьте, и всем приятного аппетита. Я-то еще продолжаю болеть, между прочим, сказать. Ко мне как прицепится это вообще. Еще вот выпила капли, пришла работать в кухню. Лягу отдохнуть, это вообще гав-гав-гав-гав. Раз за разом, раз за разом. Ой, ну буду надеяться на выздоровление. Вот такой получился холодец. Хорошо застыл, прозрачный. Пахнет хорошо. У нас его нету такого, чтобы выкладывать тарелки из тарелки вверх дном. Вот так и едят. Спасибо, что посмотрели видео. Понравилось видео, ставьте лайки, заходите на мой канал, смотрите мои видео, готовьте со мной. И до новых встреч. И всего вам самого доброго.